Доброго вам вечера. Чи чуете вы нас, скажите, пожалуйста, господин Герман? Чую вас, хорошо, хорошо, чую. Я буду разговаривать по Ага. Ну, это без проблем, конечно. Давайте на русском языке. Можем на по-английски, англи... если хотите, и по-другому. Давайте по-российски, если так будет лучше. Да. Расскажите, пожалуйста, как вы себя чувствуете после того, что произошло у вас в Горловке, и что сейчас с городским отделом происходит? Я созвонился со своими коллегами. Наше здание УВД, расположенное по улице Петровского, 2, в настоящий момент захвачено непонятными людьми, которые ходят в масках, с кусками арматуры, с палками. На пропускном режиме также сидят эти люди, которые называются бойцами самообороны. Мои сотрудники, которые... С уголовного розыска, которые сегодня пытались пройти вовнутрь с тем, чтобы забрать свои вещи... Хотели пускать, проверяли у них удостоверение безосновательно. Когда они прошли в свои кабинеты, то ценных вещей там не обнаружили. То есть все эти лица показали свое истинное лицо. Мы их увидели. Многие из них нам известны. Люди деклассированные, наркоманы. Нормальных людей там было очень-очень мало. В принципе, в конце уже, когда здание было захвачено, да, я увидел несколько здравомыслящих, нормальных людей. Ну, я не знаю, какие цели ими движут. Скорее всего, их материально заинтересовали в данном вопросе. И видел, видели мы там, ну, несколько, до десятка так называемых спецов, которым, в принципе, можно сказать спасибо за то, что они не дали разорвать этой толпе меня прежде всего и моего начальника Андрея Крищенко, которому досталось, конечно, больше, чем мне, но в настоящее время в нашей жизни со слов врачей ничего не угрожает. А, -а, -а он... знаете ли вы вот этого человека в зеленой форме, который <как> подходил к вашим коллегам вчера и требовал от них присягнуть на верность другому государству. Его фамилия, как установили журналисты, его фамилия Безлер, Игорь, Игорь Безлер. Кто он такой, вы можете он рассказать? Этот, гражданин, не знаю, он представился под полком каким-то, требовал, чтобы я отдал ему служебное удостоверение, я не отдал ему служебное удостоверение требовали меня, чтобы я отдал оружие, которое было у меня, автомат Калашникова. Но то же самое, я не отдал этот автомат, я его разокомплектовал и выходил, в принципе, с автоматом. Все мои сотрудники то же самое, оружие никакого не отдали. Все ушли из УВД с оружием. И когда оно было захвачено, потому что уже была попытка поджога этого здания, сопротивляться да, было бессмысленно. Я выпустил около 200 патронов боевых, пытаясь отпугнуть эту массу раз, разбушевавшуюся. спецсити, которые подошли уже в конце штурма, но тоже не могли не управлять. Конечно, они на последнем этапе просто зашли, подвели каких-то координаторов всего этого движения с непонятными бэджиками. В принципе, на этом все закончилось. Никаких целей, никаких каких-то нормальных людей я так видел очень-очень мало, я вам скажу честно. Я не хочу никого оскорбить, но я всю жизнь проработал в городской милиции, всю жизнь проработал в уголовном розыске, и многие лица нам известны. Судить, разбойное нападение, наркоманы... Ну, поэтому у них есть какая-то ненависть, может быть, и к милиции, и ко мне лично. Но тут я не видел шахтеров, я не видел учителей, я не видел врачей, я не видел простых наших хороших горловчан. Вопрос, где они были в это время, конечно, и как они могли допустить вот эту всю створу с какими-то требованиями, с какими-то непонятными, ну, вообще, это просто ужас. Пане Герман, таке питання до вас. От ми часто чуємо про те, що милиция в принципі, в Донецькій області та... Харківський не зовсім працює з народом. Ну тобто дуже часто є такі розмови про те, що переходять на бік сепаратистів або взагалі не втручаються. Ну тобто, вдають, що, начебто, вони там собі збоку, так а коли там б'ють одне одного сепаратисти або ці проросійські активісти б'ють прихильників проукраїнських е, ідей. Так у вас яка ситуація в гортівці? У вас є міліціонери, які в принципі підтримують ідею я, доєднання я до Росії. Я понял ваш вопрос, но прежде всего я хочу сказать, это закреплено у нас в Конституции, что милиция вне политики, и мы объясняли это всем своим подчиненным, мы должны действовать только в рамках закона. Лица, которые собираются для каких-то мирных митингов, для каких-то собраний, да пусть собираются, мы никогда этому не препятствовали. И городской наш совет этому тоже никогда не препятствовал. И вот это движение, так называемое, не знаю, что они вообще хотели, потому что я тоже, но там ничего не услышал, вообще А большинство из них слово федерализация, они вообще его не выговорят. Я вам скажу честно. Ну, ну просто, просто жуть. Где были депутаты этого городского совета, но они старались с ними там вести переговоры. Большое спасибо. И поддержал здание депутат горсовета Дивадченков, человек, ну, довольно-таки авторитетный в городе Ворловке. Он выходил к этой толпе, я видел это все с окна. Он собирался с ними договориться, собирался им объяснить, что ж вы делаете, потому что они разбили нам все стекла, на которые нам выделялись крупные суммы денег. Ну, просто это ужас. Ми все время вели с ними переговоры. Стреляли, стрелял исключительно я, для того, щоб їх то відпугнути. Но толпа була взагалі неуправляемая, я вам скажу чесно. Тут без всяких преувеличений. Зрозуміло. Дуже дякуємо вам, що ви знайшли час е, в, такій, е, в такій непростій ситуації, взагалі, яка зараз відбувається в Донецькій області. Включитися до нас телефоном. З нами був Герман Приступа, заступник голови міліції Гор... міста Горлівка.